24 января 2012 года в Лондоне закончил земную жизнь Равиль Бухараев, поэт, прозаик, публицист и мусульманский просветитель. Теперь, 5 лет спустя, для близких и друзей, для почитателей таланта начинается привыкание к жизни без Равиля Раисовича Бухараева. Начинается осмысление его непростой жизни и богатого творчества. Я так думаю, что, конечно, это в жизни большой подарок, вот так рядом по жизни идти с такими людьми. Мне, конечно, вот последние где-то 15 лет его жизни, что ли, вот пришлось с ним близко уже и общаться, и они ведь и останавливались у меня дома. И вот это действительно у меня у самой даже какой-то, не то что в творчестве, там в работе, но внутренне у меня у самой наступил какой-то другой этап и другой взгляд на жизнь. Хотя вот сейчас вы все вспоминаете там жизненные ситуации, а я что-то поймала себя на мысли, что эти последние, вот особенно вот это последние годы, мы такие друзья были, что я больше даже жилетка была. Потому что вот в эти трудные минуты, а было у него очень много трудных моментов. И первое непризнание в Союзе писателей на звание лауреата Тукаевской премии. Да, это для него так болезненно было. Я помню, как мы с ним, вот прямо оттуда он пришел, Маша, наша приятельница, Маша Горшунова, в ресторан, и мы там сели с ним обедать, и вот это вот все обсуждали. Но я все время удивлялась, насколько он всегда все мужественно вот это воспринимал, да. Я сидела, возмущалась просто там этим, то есть мы, кто чего как сказал, а он сразу как-то всех прощал. Он вот, ну ладно, вот он все равно вот смотрел на... Он был интеллигентом? Нет, он и интеллигентом, и потом все равно это мужество какое-то, вот, подняться выше этих вот грызунов и себе, но у него не только ведь эти писатели, они не были против, это не им признание, просто у них была своя очередь, у них свой был список. Но он в итоге же получил. Да, я ему сказала. Он на следующий год, да. На следующий разве не в тот же? Нет, это на следующий год. Вот в это время, в последний год, у него действительно много было вот таких ситуаций. И это момент, когда он уезжал Наиль вот там из дома, я же его внизу ждала. И, как бы сказать, ну так он умел вот пройти этот мост красиво, благородно. Вот. Тяжело он проходил. Но тяжело. Внутри, тяжело, конечно, все переживал. Переживал. Естественно. Все переживал. Надо вам сказать, вот я считаю, что вы сделали просто великое дело, что вы оставили видео. Его мы видим через вашу призму. У меня вот еще эта так поездка много, по Индии. у меня вот так много всего еще осталось, потому что это практически я снимала, вот когда он приезжал, все, что вот он делал, какие эти встречи с читателями, вот куда бы он практически везде я все снимала. Потрясающе то, что а вы вот сделали, эти вот поездки, они тоже очень много, конечно, и любому выдали. Да. И вот масштаб его личности я поняла в Индии, в Кадиане. Когда мы приехали в Кадиан, это самое святое место, это Мекка для мусульман Ахмади. То есть это Ахмади вышла из этого Кадиана. И туда они просто, там еще и не каждый приезжает туда, но как его там встречали. И даже в Лондоне, когда мы приезжали в Лондон, нас пригласили, уж это вообще считается супер событием. Его не стало, то, ну это вот вы все уже знаете, наверное,
что служба шла Да. в Значит, на весь мечети, мир. да, на весь мир целый день и читали. Это И говорят, делают первый раз такое святым, было да, только первый прям. раз, да. Да. это. А вот там в Кадиане они прям чуть не падали перед ним. И с Нет, ну таким даже вот они глубоким приходили же почтением. домой, садились, здесь сидел Равиль. То есть вот эти даже слова просто, то есть приходили домой, когда здесь сидел Равиль, это святое место. И для них, конечно, это было очень значимо. Да. И в Италии тоже, вот мы во Флоренцию ездили после вот этого, была конференция Европейского общества культуры. Вот мы были там, а потом поехали во Флоренцию, неделю там в Флоренции были. И тоже было очень... Ну все, во-первых, идет, он по Флоренции идет и рассказывает все. Вот он рассказывает здесь это, здесь все. Потом мы пошли в музей. Музей, очередь 4 километра. Ну, мы с ним пошли, вот у меня была карточка, международная журналистская карточка, и у него удостоверение BBC. Ну, нам сразу и переводчика дали, и тут же проводили, тут же пригласили, мы вот пошли. Удивительно глубокие познания у него вот в любой области, в любой. А уж в человеческом смысле я не знаю даже, я больше таких людей в жизни своей не встречала, вот такого интеллигента очень высокого класса. От родителей. Да, вся родителей, семья да. такая. Это от семьи. Равиль Раисовича я уже давно читаю. Более того, я ему обещал, что я книгу о нем напишу, а его творчество – это мое обещание, и я его должен исполнить. Теперь уже я обязательно это должен сделать, перед его светлой памяти, по крайней мере. В последней встрече он мне дал ключ к разгадке феномена Равиля Бухараева. При том, что он и поэт, и публицист, и общественный деятель, да? Вот. Я не постесняюсь этого слова. Для нас, татар, он был то же самое, что Солженицын в 90-е годы. Это знамя, духовное знамя, да, нации. Для нас, я думаю, что Равиль Бухараев тоже был таким духовным знаменем, безусловно. Это большой прозаик, безусловно. Это религиозный мыслитель, религиозный философ. Вот. Как сказали, многогранный, действительно. Я хочу прочитать стихотворение, которое, знаете, когда я читаю поэтов, в основном поэзией занимаюсь, я с карандашом читаю и ищу визитную карточку поэта. Есть всегда у любого творца что-то такое, в котором он весь концентрирован. Вот Цветаева, знаете, красную кистью рябина зажглась. Вот в 12 строках этого стихотворения во мне вся судьба и поэзия Цветаевой. У Тукая это Пугантель, у Лермонтова парус, у Есенина отговорил роща, ну тут можно продолжить. Для меня этим стихотворением, и когда я получил пятитомник, я был поражен, насколько, оказывается, я его угадал тогда еще. Он открыл этим стихотворением сборник свой, стихотворений, да. И я попросил как раз зачитать его. Если позволите, я прочитаю, но хотя бы потому, что Да. голос Равиля Раисовича, да, его дыхание мне, наверное, трудно будет передать. Да, он изумился. Да. Конечно. Но тем не менее я попробую, если позволите. У пролива. Когда дымком подернута уха, и светится в костре сухие сучья, и на широких листьях лопуха холодные зрачки мерцают щучьи. Когда щербатой ложкой расписной размешиваешь в юшке горстку соли, алмаз, мой татарчонок, брат лесной, скажи хоть слово по-татарски, что ли. Журчание черных листьев у реки, у водного светлеющего края, ты слышишь переливы аллюки и плач души, звучание курая. Но то лишь ветер, листья теребя, взлетит, и что-то в нас тогда рыдает. Грузинская фамилия тебя, быть может, перед сыном оправдает, а мне что делать? Как сказать, закат в реке волнуется,
полоской узкой, как пасынок родного языка, живу, пишу и думаю по-русски, а знать родной язык не ремесло. Он не прощает и полузабвенья, в проливе чью-то лодку понесло, оборвались с цепи непрочные звенья, в траве недвижно мокрое весло. Нас только двое, в тишине с дорожкой. Я напеваю о люди без слов, а ты дымок помешиваешь ушкой. Вот в этом весь Бухараев. Для меня сейчас пока что как поэт, я скажу, вот в этом бытовой ситуации обнаружить какие-то вот эти жизненные, мировоззренческие, мирозданческие категории, обозначить их очень просто, да, очень даже где-то может быть пунктирно, и в то же время выразить всего себя и не только себя. Вот этим стихотворением он выразил всего меня. Я признаюсь, когда я приехал в Казань, я татарски не говорил. Аллаха шакер, хазер сели башлада. Говорить стал благодаря, в том числе, Равилю Раисовичу. Я обещал Равилю Раисовичу, что книгу я напишу. Но, честно говоря, вот с той встречи прошло уже более 5 лет. Я эту книгу, я ее начал. Начал в каком смысле? Вот все книги, которые есть, они у меня карандашными пометками все обозначены. Вот. Но что я хочу сказать, и то, что, наверное, соберет то, что мы будем говорили здесь, и то, что, дай Бог, Аллах версен, чтобы мы это, Иншаллах, да, иншаллах, чтобы мы это делали. Вот говорили, многогранная личность, да, многогранный талант. А для меня, как ученого, надо все систематизировать и все собрать. Если этого нет, все распадется. И он такой же был целостный. При всей своей многогранности, это очень важно, он был очень целостный и органичный человек, гармоничный человек. И вот говорили, как в семье математиков вдруг родился поэт. А очень просто. Так же, как Льюис Кэрролл был великолепным писателем. Потому что он стремился к гармонии, все связать. Помните, как у Цветаевой? Развеянные звенья, да, причинности собрать в один узел. Вот он к этому стремился. Вот в поэзии он, как вам сказать, такой же прозаик, а в прозе такой же поэт. И в то же время и там везде обнаруживаешь, что он большой философ, большой мыслитель. Так ведь? Думаю, как же это все связать? Он не входит в эти это слово он мне подсказал тогда во время разговора. Мы говорили об этом тоже вот при встрече, он сказал, хорошее слово, говорит, хорошие, говорит, были люди в свое время. И я понял, насколько он прав. Слово просветители есть, которые собирают. Вот древние просветители, люди, мудрецы, они и стихи писали, они и публицистические какие-то заметки, они и в экономике писали, и как шить обувь писали, понимаете? Они были синкретичны по способу мировидения, да, по характеру мировидения. Как раньше, вот искусство ведь оно тоже синкретично было. Вот этот танец, хоровод, танец, сценическое действие, слова, музыка, единое целое. То была Тагалеева есть Так ведь? расшифровка этого всего. Совершенно верно. Вот он был, знаете кем? Кого у нас не было. Есть хорошие поэты, есть великолепные прозаики, драматурги и т.д. Есть неплохие общественные деятели, есть, наверное, великолепные политики и все. А вот он это все единое целое. Есть в озере кабан, заветный клад, наступит срок, расступится вода, и всякий станет счастлив и богат до испытания страшного суда. Стукаем не сравняться никогда, упрямится перо в душе разлад. Какой же пребазарный демократ меня научит тонкостям труда? Конечно, ты, столикий Карахмет, бессмертнее тебя в Казани нет, тебе мои потуги не милы. Ну погоди плевать в мои труды, есть жемчуга под толщей воды, в глубине средь сокровенной мглы.